Уважения не требуют, его заслуживают. Если кто-то не ценит вас, уважайте себя настолько, чтобы уйти. Как только вы перестанете гоняться за их одобрением, вы заметите, насколько мощным может быть ваше молчание. Вы не можете заставить кого-то увидеть вашу ценность, но можете заставить их пожалеть, что недооценивали вас. Иногда лучшая месть — просто показать, насколько хорошо вы процветаете без их признания. Когда они перестанут вас ценить, помните, ваша ценность не уменьшается из-за их неспособности ее признать. Ваше отсутствие в чьей-то жизни может сказать больше, чем любые слова. Не бойтесь использовать это. Никогда не спорьте за место в чьей-то жизни. Создавайте такую насыщенную жизнь, чтобы они чувствовали пустоту от того, что не являются ее частью. Фокус не в том, чтобы убедить их в вашей ценности, а в том, чтобы убедить себя, что вы заслуживаете большего. Если кто-то вас недооценивает, отдалитесь и позвольте им почувствовать влияние вашего отсутствия. Вы не вариант, вы приоритет. Никогда не соглашайтесь на меньшее. Запомните, в тот момент, когда вы перестанете доказывать свою ценность, они начнут ее замечать. Когда они отвергают вашу ценность, наблюдайте за их реакцией на расстоянии. Не приглушите свой свет, чтобы вписаться в их мир. Светите ярче, пока они больше не смогут вас игнорировать. Ты когда-нибудь чувствовал, что, сколько бы ты ни старался, женщины не воспринимают тебя как привлекательного? Может быть, ты думаешь, что нужно стать красивее, заработать больше денег или добиться чего-то невероятного, чтобы привлечь их внимание. Но позволь мне сказать тебе кое-что, что изменит твою точку зрения. Привлекательность зависит не от того, что у тебя есть, а от того, кто ты есть и как тебя воспринимают. Самое удивительное, что женщины не всегда осознают, почему их кто-то привлекает. Большая часть этого процесса происходит на подсознательном уровне, а через интерпретацию твоего поведения, слов и действий. И вот здесь кроется настоящий секрет. Существуют универсальные психологические принципы, которые можно использовать себе во благо, если их понять. Сегодня я расскажу тебе о 7 психологических правилах, которые должен знать каждый мужчина, чтобы привлекать женщин. Эти правила не манипуляции и не пустые советы. Это научно обоснованные истины и проверенный опыт, которые изменят твой подход к общению. Например, знал ли ты, что важнее не то, что ты говоришь, а как ты это говоришь? Или что уровень привлекательности может резко возрасти, если ты сохраняешь спокойствие в стрессовой ситуации? Это вещи, которым никто не учит, но которые могут изменить все. В этом видео мы подробно разберем каждое из этих правил, чтобы ты не только понял их, но и смог применить в своей повседневной жизни. Потому что в конечном итоге дело не только в привлечении женщин. Речь идет о том, чтобы стать уверенным, искренним и целеустремленным мужчиной, тем, кто привлекает внимание не потому, что пытается понравиться, а потому, что он такой, какой есть. И вот небольшой спойлер. Последнее правило поразит тебя, потому что полностью изменит твое представление об игре в привлекательность. Так что оставайся со мной, этот материал может стать для тебя поворотной точкой. Готов узнать, что на самом деле привлекает